Друзья, в этом видео мы рассмотрим ремонт пластикового ролика переключения режимов стиральной машинки Атлант. У меня в семье двое маленьких детей, и время от времени они умудрялись добираться до стиральной машины. И вот случилось, поломали пластиковую сердцевину от ролика переключения режимов. Для ремонта я взял паяльник, щипцы для удобства сжимания сердцевины ролика. Вот, я вам покажу. Сжимается и паяется паяльником. Я уже спаял, проверил, все довольно-таки хорошо работает, режимы переключаются. Всем спасибо.